Да? И подумала, а что если сделать перезалив? Ну, я еще не выложила, конечно, это видео. Да, походу, я еще... Да. Извиняюсь, как известно, я картавая. Еще мне, да, насморк, типа, вот. Немножечко хрипло. Петь особо не умею. Не судите строго. Там уже в жизни голос звучит гораздо лучше, чем вот сейчас вы услышите. Стараюсь петь. Естественно, без музыки будет. Ща, я забыла, как петь. Север. Ща, погодьте. Ребят, я забыла, как петь. Короче, давайте поищем ща. Ща. Все, послушаем музыку. Скажу, то, что исполнение данной песни вы сможете найти на сайте guitarlesson.ru. Также вы сможете найти там и аккорды, тексты, схемы боев, переборов, табулатуры. Поэтому переходите на сайт guitarlesson.ru, раздел видеоразбор guitarlesson.ru, учитесь играть на гитаре. Ну а сейчас смотрим разбор. Так, ребята, тут поняла, что не найду. Поэтому... Давайте послушаем сначала. Вот. Сразу на ютубе. Чё это? Я, кажется, знаю, это глюк. Все, мне просто нужна была музыка. Ой. Северный ветер тихо ветви колышет. Маленький домик стоит у реки. Там маленький мальчик тянет к маме ладони. Маму зовет, но мама все спит. Мама, ты спишь, а тебя одевают в белый совсем незнакомый наряд. Там люди чужие молитвы читают, свечи восковые и ярко горят, горят. Свечи ярко горят. Тетя, скажи, почему папа плачет? Папа, скажи, почему мама спит? Папа, пойдем, ты сыграй на рояле. Пусть наша мама с нами будет всегда. Нет, мой малыш, мама больше не встанет. Мама навеки закрыла глаза. Завтра ее в землю закопают. Будешь навеки, ты сирота. Горят, свечи ярко горят. Время пройдет, ты жену молодую в дом приведешь, будешь крепко любить. Время пройдет, только ты не забудешь вечно родную и нежную мать. Горят, свечи горят. Ребята, тут подумала, у меня не очень получилось. Давайте попробуем другим голосом спеть. Еще раз говорю, пожалуйста, не судите строго. Это только для развлечения. Может, даже поржать над моим голосом, то, пожалуйста, но только не над песней. Почему я сейчас не рыдаю?
Потому что... Не, ну вообще-то я уже просто наслушалась этой песни. Так что слез сегодня у меня уже ей не вызвать. Так. Пишите в комменты, если хотите челлендж, попробуйте не заплакать. Северный ветер тихо ветви колышет. Маленький домик стоит у реки. Там маленький мальчик тянет к маме ладони. Маму зовет, но мама все спит. Мама, ты спишь, а тебя одевают в белый совсем незнакомый наряд. Там люди чужие молитвы читают, свечи восковые ярко горят, горят. Свечи ярко горят. Тетя, скажи, почему папа плачет? Папа, скажи, почему мама спит? Папа, пойдем, ты сыграй на рояле. Пусть наша мама с нами будет всегда. Нет, мой малыш, мама больше не встанет. Мама навеки закрыла глаза. Завтра ее в землю закопают. Будешь навеки ты сирота. Горят свечи ярко горят. Время пройдет, ты жену молодую в дом в дом приведешь, будешь крепко любить. Время пройдет, только ты не забудешь вечно родную, нежную мать. Горят свечи ярко горят. Не знаю, по-моему, я не говорила в начале видео, что я попробую 3 раза на 3 тона спеть. Тона, я не знаю, как это назвать. Ребят, также я забыла сказать, что вам поет охрипший картавый человек с насморком. Так что все зашибись. Для меня это норма. Северный ветер тихо ветви колышет. Маленький домик стоит у реки. Там маленький мальчик тянет к маме ладони. Маму зовет, но мама все спит. Мама, ты спишь, а тебя одевают в белый совсем незнакомый наряд. Там люди чужие молитвы читают, свечи восковые ярко горят, горят. Ой, это уже ой какой-то. Голос раз. Горят свечи ярко горят. Тетя, скажи, почему папа плачет? Папа, скажи, почему мама спит? Папа, пойдем, ты сыграй на рояле. Пусть наша мама с нами будет всегда. Нет, мой малыш, мама больше не встанет. Мама навеки закрыла глаза. Завтра ее в землю закопают. Будешь навеки ты сирота. Горят свечи ярко горят. Время пройдет, ты жену молодую в дом приведешь, будешь крепко любить. Время пройдет, только ты не забудешь вечно родную, нежную мать. Горят свечи ярко горят. Спасибо, что вытерпели этот ужас. Пишите в комменты, что мне еще спеть бы. Попробовать спеть. Ну а всем пакет.
Хорошего дня!